Мы сертифицированы по стандартам S9001. АТЗ-16949 и СЕ-13485. От потребительской электроники и медицинских устройств до автомобильной и аэрокосмической промышленности мы создаем индивидуальные кабели, обеспечивающие стабильную и надежную работу каждый раз. Наш ассортимент включает кабели ВЗ, микрокоаксиальные, водонепроницаемые и литые кабели с высококачественными разъемами от таких брендов, как ВЭЦ, ЗТК, благодаря коротким срокам производства и первоклассному сервису. Вы легко получите именно то, что нужно вашему проекту. Свяжитесь с нами уже сегодня. И давайте вместе обеспечим успех вашего следующего проекта. Мы сертифицированы по стандартам S9001.